Легендарных героев древности, отважных, сильных и мужественных, одно из первых мест занимает Титан Прометей. Дал знания, научил земледелию, ремеслам, постройке кораблей, чтению и письму. Горячий огонь посылает вам Зевс, громовержец. Смотрите, как ярко пылает пламя, неогасимое. Пусть отблеск огня вам в дальней дороге вам напомнит очаг родительский, вас кропотливо взрастивший. Обжечь на нем руки не бойтесь, он в жизни воплотит все желания. Творите добро и щедро несите потомкам, а мы с небес вершины пошлем вам твердость и силу. И с тех пор огонь Прометея согревает людей, указывает им путь вперед по трудным дорогам жизни. Помни, что человек – это самое гордое творение природы. Ему подчинились земля и небо. Человек строит великолепные города, покоряет далекие планеты, выращивает прекрасные цветы. Пусть твои руки будут руками Создателя. Приветствую вас, свободные граждане, что собрались здесь сегодня. Благословить и поздравить отроков юных. Я, богиня Ирида, легкокрылая спутница Геры, спустилась сегодня с Олимпа. Моими устами могучие боги шлют вам свои наставления. Опять июнь на белом свете, на школьной радостной планете природа снова оживает, звенит, цветет, благоухает. Здесь море умных чистых глаз, здесь молодость чарует нас, творит торжественного мнения, звучит привычное вступление для всех, кто в них все ожидал. Снова звезды зажигают вечер. Что такое счастье? Кто ответит? Что такое счастье? Это очень просто. Это когда люди зажигают звезды. Это когда в мире от тебя теплее. Это значит, все мы дети Прометея. Великие боги повелевают отныне считать. Самое благое поприще – служение добру и правде. Самые святые понятия – мать, дом, родина. Самая верная дорога – дорога честного труда. Самая прочная жизненная опора – знание. Свиток озвучит пришел пора. Пусть прозвучат достойных имена.
Осталось только сдать экзамен удачно. Чтобы написать на 300 баллов все 3 экзамена. Вот. Ну, мне чуть можно поменьше. Поступить успешно, там все сдать. Вузы. Главное самое сдать экзамен. 11 класс лучше!